Представители знака зодиака Лев, мои дорогие львы и львицы, здравствуйте. Таро прогноз, гороскоп на неделю с 29 января по 4 февраля. Давайте узнаем, каковы подсказки карт. И это общий таро прогноз, который не расскажет о личной истории каждого из вас. Но я так надеюсь, мы с вами проведем приятное время, и этот таро-прогноз вы сумеете переложить на свою жизненную ситуацию. И кто знает, может быть, ваш жизненный пазл сложится, или будете допускать альтернативные варианты событий. Это тоже важно, когда мы открыты всему новому и понимаем, что иногда бывает, правда, из области иррационального или для нас неожиданного какое-то развитие событий, которые приносят новые возможности. Поэтому табу себе каких-то не ставить, стереотипов, особенно в наше время. Особенно, когда Плутон уже в знаке зодиака Водолей с новым вкусом свободы, творчества, вдохновения, каких-то свежих планов и, может быть, как и любви, у кого-то путешествий, у кого-то возможностей по заработку или амбиции ваши, почему нет, тоже со знаком плюс. Что важно знать, достанем первую карту. И чего не избежать, вот те самые неожиданности. Чему сейчас не время или что вам может помешать? А что вам будет помогать, что будет радовать? Достанем карту «Что скрыто». И по основным сферам жизни, дела, работа, бизнес, энергии смотрим. Энергия денег для вас, мои дорогие львы. И что в личной жизни, как видят карты. Что же важно знать? Карта отшельника. Знаете, иногда проигрываются вплоть до паломнических туров, или это то время, когда я хочу побыть один или одна. Мне нужно привести не просто мысли в порядок, а продумать какую-то свою стратегию, тактику или вообще, что для меня важно. Каков мой жизненный путь все-таки. Отшельник – это философ, и он идет своим как раз путем. И отшельника невозможно купить, на него невозможно воздействовать лестью, его невозможно обидеть, потому что у него свое видение. И вот где-то в этих энергиях вам предлагают быть в течение недели, как будто вас эмоционально ничто не должно зацепить. А вот то, что для вас важно, оно должно быть исполнено и продвигаться. В центре внимания вы и ваша личность. И я люблю эту карту за то, что никто не мешает. И вам ничто не будет мешать, если вы сами себе где-то не помешаете. Я могу сказать, мои дорогие, вот есть какая-то у вас задумка, мечта, цель, намерение, и вы ее должны осуществить. И, может быть, на этой неделе либо новые возможности, либо будет просто важно от чего-то не отказаться. Как будто важное решение, оно должно принадлежать вам, и только вам. Не должно быть давления со стороны, или советов постороннего тоже не должно быть. Неожиданности. Вообще, правда, кто-то засобирается очень далеко, мои дорогие, 21-й старший аркан «Мир». В неожиданностях сам по себе, как мир, гармония в душе, как, ну, может быть, и удачное стечение обстоятельств. Или когда перед вами вы прочувствуете это. Вот почему, может быть, карта жизненного пути в виде отшельника вам выпадает, чтобы от чего-то не отказаться. Карты вам что о чем хотят сказать? Весь мир у ваших ног. Не видеть только как-то узкоколейно, узкопрофильно в моменте одного дня, как и эту неделю, так и свою жизнь вообще. Два старших аркана вам тут словно пространство врата открывает. И нужные люди встретятся. И правда, и нужные двери откроются. И вот чего-то не упустить. С одной стороны, отшельник никуда не спешит, поэтому не время для спешки. С другой стороны, в неожиданностях может, правда, какая-то поездка, и есть смысл отправляться. И даже если вы не знаете конечной точки маршрута или цели этого маршрута, ну, не знаю вы о чем, но ехать надо, как в анекдоте, правда, мои дорогие. Но чего-то не упустить, потому что когда выпадают старшие арканы, это, знаете, вот какая-то наша зависимость от той ситуации, которая возникает. И мы ведь порой не видим, что нас вот как Вселенная к какому-то выводу подводит или сделать важные итоги какие-то. И у каждого, безусловно, это в своей сфере проиграется. У кого-то это будет завершение и начало, может быть,
по вашей работе, по вашему бизнесу, вы захотите что-то менять. Для кого-то это будет, ну, может быть, начало как долгого путешествия и куда-то очень далеко. Для кого-то из вас изменение вообще сферы деятельности, вот где вы трудитесь. Для кого-то из вас это новое качество жизни и что-то, ну, как в личной жизни может измениться. Да, наверное, все что угодно может произойти, и поэтому карта вас немножко на себя ориентирует, не в плане, когда я сам по себе, а в плане именно жизненного пути, потому что как будто мир, мои дорогие львы и львицы, вас ждет, вас зовет, какие-то новые возможности, которые, ну, точно нельзя упустить. И мы ведь не всегда можем просчитать какую-то ситуацию, и вас это не должно останавливать. Чему сейчас не время? Вот правда, вас ничего не должно останавливать. Знаете, не устраивайте себе какой-то вечер, а то и ночь, да, у нас карта ночного кошмара выпадает. Чему сейчас не время? Этому никогда не время. Когда мы такое, да, как ночь, я повторяюсь, вопросов и ответов, какие-то глубокомысленные размышления или анализ прежней ситуации, или когда мы оборачиваемся назад и «О, что у меня там было в прошлом?» И нам карта говорит, не мешай себе, открой глаза. Все, больше никаких значений. Или конкретно, если есть инсомния, значит, нужно отрегулировать режим труда и отдыха. Может быть, для кого-то это достаточно, как не пить на ночь кофе или совершить, ну, какую-то пешую прогулку перед сном, и все нормализуется. И если уже бессонница вас одолела, и это не новость, и это длится какой-то период времени, может быть, подумать, обратиться к специалисту или что-то сделать. То есть нормализовать что-то нужно, понимаете, физически. Часто эта карта об этом говорит. Ну, и не мешать самому себе. У человека закрыты глаза, и он пребывает в своих мыслях, в своем каком-то мире, а тут реальный мир перед вами открывает возможности, и вы как будто этого можете не видеть. Поэтому как не в себе не сомневаемся, так и не основываемся где-то на своих предчувствиях, мои дорогие. Вот здесь вам ваша, назовите это, ну, тут не совсем это интуиция, а где-то хандра, апатия, она конкретно может помешать. Но часто как раз мы можем вот эту ненужную философию принять за подсказки интуиции. А карта нам говорит, тут что-то в реальности у вас конкретно происходит, а мы можем по какой-то реальности, открывшимся возможностям, как раз устроить себе глубокие измышления или что-то там пытаться, может быть, на далекий период времени продумывать. А нам говорят, да ты сейчас ухвати этот момент. Поэтому чего-то не упустить. Что вам будет помогать? Вы знаете, вам будет помогать вообще эта карта королевы кубков. Ну, где-то желание счастья. Вам будет помогать, тем не менее, про интуицию в этой карте говорят. Ну, тогда вот с этой темной картой не путать, понимаете? Это как подсказки души. А что такое душа, по сути дела? Или что такое интуиция? Это, ну, когда мы чувствуем, что вот я, допустим, что-то сделаю, и мне точно я знаю, что будет хорошо. Это не то хорошо, когда настоял на своем и вот, да, как чувствуешь себя победителем. Нет, это гармонично в своей душе. Вот если такие подсказки у вас присутствуют, это будет помогать. Для кого-то из вас конкретная, может быть, женщина может помогать. Может быть, это кто-то из ваших близких вам будет помогать осуществить какой-то ваш проект. Или, мои дорогие, просто вас поддерживает. И по этой карте, правда, ваша душа, я бы сказала, хоть и это королева кубков, но это где-то то, что тайное, это то, что мы скрываем, прячем, никому не говорим. Это может быть как ваше намерение, которое, или возможность, кстати, мои дорогие, которую мы ожидали длительное время. И тогда тоже прислушаться вот к этому робкому голоску интуиции, шестого чувства, тоже стоит. А если есть конкретное дело или возможность, и вас кто-то поддерживает, а вы в это время устраиваете себе ненужную какую-то философию, то тогда философию оставляем, правда, я бы сказала. Тут надо действовать, принимать какое-то решение, на что-то соглашаться или пробовать себя в новом деле. Это точно чего-то не упустить. Что скрыто?
Знаете, что скрыто? Тут чей-то интерес может быть скрыт. Вот, к примеру, могут от чего-то ведь и отговаривать вас, или говорить, допустим, нет, ты этого не делай, или просто давать советы. Почему, вот это, возвращаясь опять же к аркану отшельника, когда мы говорим, что на отшельника невозможно воздействовать, его ни красными речами не возьмешь, его не возьмешь ни подкупом, не возьмешь его и какими-то оскорблениями или какой-то многозадачностью, он идет своим путем. Вот это все. Вот карта передает сам смысл этой недели. А по семерке жезлов это всегда на нас кто-то воздействует, потому что очень хочет, чтобы мы поступили в том ключе, как кому-то это интересно, может быть выгодно. Нас могут от чего-то отговаривать, потому что не ваш интерес видят, а какой-то лично свой. По этой карте бывает такое, знаете, как соревнование. И нам говорят, могут с нами спорить, какую-то дискуссию устраивать, а карта совет дает один. Держись нейтралитета, вообще как будто не принимай в чем-то участие и просто наблюдай. Правда, по семеркам есть чьи-то интересы очень часто. И чаще семерка это сама по себе, как по нумерологии, так и где-то в картах Таро, это перезагрузка. И поэтому, вот, видимо, какая-то перезагрузка на этой неделе для вас самих, для вашей личности совершенно необходима. Но она не через вот эту карту, или такие энергии, когда мы боимся открыть глаза, а когда мы скорее идем каким-то своим намерением или осуществляем свое желание, цель, мечту. Вот где-то счастье в той стороне, мои дорогие. Дела, работа, бизнес – Луна, да, правда, сомнения могут быть, тысячи неопределенностей. Знаете, вот я уже сказала, повторюсь еще раз. По карте Луна не делать больше одного шага за раз. И правда, это первый момент. А второй момент – не строить далеко идущих планов. Живите одним моментом. Вот действительно, куда-то вас позвали – отправляйтесь. Если вы даже не знаете, как разовьются отношения с конкретным человеком, или что у меня там сложится на новом месте работы, как будто нужно пробовать, к вам приходит опыт новый. И через этот новый опыт приходит к вам удача и счастье. Но вы как будто можете начать анализировать, пытаться просчитывать на несколько шагов вперед, и в результате получается вот эта девятка мечей, когда вы не видите, просто и невозможно увидеть на данном этапе. Вы находитесь во власти высших сил. Тут сколько ты ни думай, не просчитаешь. А может быть, какая-то личная история зарождается очень интересно, или для вас какие-то по труду, по занятости интересные возможности. Но пока, опять же, на длительный период времени, на длительную перспективу не просчитаешь. И по Луне вам дают совет. Искусство мелких шагов. И отчасти быть манипулятором, придется подстраиваться, лояльно, может быть, как бы исследовать этот мир, не делая резких шагов, чтобы себе не навредить. Финансы. Но на кону у вас стоит что-то очень важное. У вас стоит личное счастье, мои дорогие львы и львицы. Карта императрицы, и неважно, кто меня смотрит. Мужчина или женщины. Это власть добрая, это не как у императора. Более такие жесткие энергии. Нет, здесь правда, со всеми договориться. Императрица, наверное, сделает все, лишь бы себе не навредить. Это смена статуса, это смена финансового положения, смена благополучия со знаком плюс и в увеличение. Это новые возможности, это повторюсь, и новые способы заработка. Это у кого-то переезд, у кого-то новое жилье, у кого-то, мои дорогие, свадьба в последующем. Правда, вот такое может быть. Или рождение ребенка. Как ни крути, посмотрите, какие у вас старшие арканы. И, кстати, у кого-то по рождению ребенка или я жду ребенка может проиграться, мои дорогие девочки, уже. Правда, такое вот какая-то личная история, когда вы будете уделять больше внимания себе или как раз будете решать какие-то дела. У каждого здесь будет, безусловно, по-своему, но для всех вас удивительные возможности. И если меня смотрят мужчины, здесь через вот такие мягкие энергии улучшить свое благополучие в разы. И для кого-то из мужчин это очень важная женщина в вашей жизни, и, может быть,
какая-то ваша личная история, когда вы будете вместе обсуждать что-то на будущее или на будущее планировать. Но сама по себе неделя удивительная. Мои дорогие львы и львицы, личная жизнь. Вот нам только один совет дают. Посмотрите, тут девятка мечей и десятка мечей. Вы как будто можете, если начнете что-то анализировать или пытаться привлечь что-то из прошлого или сравнивая с прошлым. Тут совершенно в другом ключе, может быть, даже если и была какая-то прежде ошибка, но тут ситуация совершенно другая, поэтому и сравнение, оно недопустимо. Но вы можете как будто от чего-то отказаться, а в последующем вы пожалеете. Или нам говорит по этой карте «закрой в прошлое дверь». Поэтому понятно, что притягивать что-то из прошлого как будто тоже не имеет смысла. Подвести итог и больше не оборачиваться назад. Может быть, у кого-то из вас по десятке мечей была какая-то сложная любовь такая, когда оставились одни разочарования. Или, может быть, ваш личный проект какой-то не состоялся, хотя было приложено много сил, энергии и средств. Но так это тоже было в прошлом. Оно не должно затмевать вам настоящее. Вам, я бы сказала, мои дорогие, львы и львицы, на этой неделе только вперед. Это как какая-то точка невозврата. И здесь, несмотря на то, что еще тысячи неопределенностей, нужно все равно продолжать движение вперед. И перед вами обязательно откроются как и новые перспективы, новое качество жизни, новая любовь, новое вдохновение, новый вкус свободы. Наверное, все то, что вы себе пожелаете, и еще и пространство, Вселенная, ваши ангелы, хранители помогут, чтобы вы, мои дорогие, были точно счастливы. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.